Так, всех приветствую на канале. Очередное видео про Ладу Весту СВ. На днях заметил бубонение справа. Но так как я уже опытный водитель этой модели, я сразу понял, что это вот эта вот опора начала бубонить. Многие подлаживают сюда железные пластины, многие резиновые пластинки делают, там прокладки, да, вернее, стяжками тут фиксируют их, там железные, там просто загинаются пластинки. Но мне, так как надо сейчас ехать и особо не хочется этот звук слушать, по неровной дороге, кстати, это только происходит, так-то в принципе все нормально. Видите, даже возможно вот какие-то кусочки, не знаю, чего это лежит, черные. Вот я только что открыл капот. Сейчас я просто пшикну силиконовой смазочкой. Да? Силиконовая смазка. И вот эти вот бумажки я просто подложу, чтобы сильно не летел тут силикон в разные стороны. И попшикаю на эту резиночку. В принципе, вот как-то вот так вот. И на какое-то время это поможет. Потому что это уже испытано на прошлой модели. Это самый быстрый, легкий способ в краткое время избавиться от этого бубонения с этой стороны, с правой. Так что вот так вот сейчас мы это покажу вам, как это. Так, вот так вот закрыл листочком, чтобы не летел силикон сюда дальше. Потому что на прошлой машине я так делал, тут все потом было в силиконе, ну не очень приятно, пыль садилась, грязь. На это решил вот поставить такую бумажечку, чтобы не сильно летело, да. Конечно, неудобно туда подлазить, но как-то можно. Сейчас попробуем, распрыснем, я покажу вам. Сразу говорю, что это временная мера, временная, но быстрая и эффективная. Так, ну как-то вот сейчас попробуем. Просто одной рукой держать, а другой распрыскивать очень неудобно. Так что, наверное, не попадет это видео. Вот как-то вот так вот подстроил. Сейчас попробуем. Очень неудобно, конечно. Ну, тут, конечно, это не предполагает, что тут что-то будет распрыскиваться. И прям туда. Ага, перевернул баллончик. Все, тут мало жидкости. Значит, сейчас буду как-то оттуда подсовывать. Отсюда, может быть, подсуну. И попробую распрыскать. Ну, вот баллончик у меня маленький. Я вот туда вот его подсунул. Сейчас буду вот так вот. В общем, поняли, да, принцип. Ну и пару раз можно вот с этой стороны. Еще раз повторяю, мера временная, но эффективная. Была испытана на прошлой машине. Делаем на этой. Но в дальнейшем я все-таки думаю, что я здесь поставлю резиновое уплотнение. Или, а может быть, на ТО поеду, когда первое. Предъявлю дилеру, скажу, стучит. И они, может быть, мне заменят по гарантии. Ну, может быть. Но рассчитывать надо всегда на себя. Да? А у нас уже мастеров по этому поводу много. Кто что делает, кто что мудрит, кто что колхозит. Ну, в общем, как-то вот так вот. Все. Всем спасибо за внимание. До скорых встреч. Вот так вот мы с вами вылечили правую опору двигателя на какое-то время. Ну, наседание мне, кстати, очень надолго помогло. Все. Всем спасибо за внимание.